Это была ее отрада, ее радость и дело всей ее жизни. Жизни яркой и короткой, короткой как танец. Они всегда были неразлучны. Но в этом году впервые ансамбль «Радость» звания народного коллектива подтверждал без своего руководителя Ирины Владимировны Зайцевой. Процесс создания коллектива такого уровня очень сложен. Сотни танцев, поставленных Ириной Зайцевой, живут и блистают красками на российской и зарубежной сцене. И один из них ⁇ история страны, наша военная история, наша память. Елена Скрипко, Александр Мушкин, Нарафоминский телеканал.